Здравствуйте, уважаемые студенты! Сегодня мы с вами продолжаем знакомство с очень сложной темой атмосфера. Здравствуйте, уважаемые слушатели! Мы с вами продолжаем знакомство с темой атмосфера. И сегодня рассмотрим такие вопросы, как атмосферное давление, что такое ветер и что такое циркуляция атмосферы. В начальной школе в рамках предмета «Окружающий мир» эти вопросы, конечно, не изучаются. Но мы с вами работаем по предпрофильному модулю, естественно-научный, поэтому в содержании нашего предмета «Научная основа географического образования в школе» эти темы, конечно, мы рассматриваем. Тема атмосферное давление изучается в 6 классе. Также в 6 классе изучается тема ветер и циркуляция атмосферы. При последующем обучении в 7-8 классе эти темы также затрагиваются, и представление детей об этих географических явлениях и процессах расширяются. Итак, давайте вспомним вопрос о том, что такое атмосферное давление и как оно образуется. Это мы сейчас с вами рассмотрим. Итак, причиной образования атмосферного давления является разница в температуре. Но то, что я сейчас назвала, это является следствием нагревания земной поверхности. Перед вами на слайде представлена цепочка причинно-следственных связей, которая постепенное развертывание, скажем, которое приводит к образованию понятия атмосферное давление, в дальнейшем ветер. Итак, фигура нашей Земли шарообразная, поэтому угол падения солнечных лучей на земную поверхность будет различен в разных местах. Около экватора лучи солнечные падают ответственно на земную поверхность, Солнце находится в зените, то есть угол падения солнечных лучей составляет 90 градусов. Чем дальше от экватора, тем угол падения меньше, следовательно, это приводит к иному нагреванию земной поверхности. То есть в целом земная поверхность нагревается неравномерно, неравномерно распределяется солнечная энергия. Раз неравномерно распределяется солнечная энергия, это приводит к различиям в температуре воздуха. А различия в температуре воздуха приводят к разнице атмосферного давления. Почему так происходит, я расскажу чуть позже. Итак, давайте начнем рассматривать вопросы, что такое атмосферное давление. Еще в средние века ученые занимались этим вопросом, и в физике и в географии известен опыт Торричелли. Торричелли был учеником Галилео Галилея и провел ряд опытов, которые позволили ему доказать, что существует атмосферное давление. Что же такое атмосферное давление? Очень простое можно дать определение, что атмосферное давление – это сила, с которой воздух оказывает давление на земную поверхность. Итак, на одной из иллюстраций показан опыт Торричелли. Он проводил его в Италии, на берегу моря, то есть место, где проводился опыт, это 0 метров над уровнем Мирового океана. Он взял чашу с ртутью и запаянный с одной стороны стеклянный столбик высотой 1 метр. 1 метр – это 1000 миллиметров. И опустил этот столбик, эту такую своеобразную пробирку, в чашку с ртутью. И заметил, что ртуть начала подниматься по этой пробирке, по этому стеклянному столбику вверх, потому что воздух давил на поверхность ртути, которая находилась вокруг. Таким образом, Торричелли доказал, что существует атмосферное давление, что атмосфера, воздух атмосферы оказывает давление на земную поверхность. Почему я упомянула, что длина или высота, как хотите, здесь, наверное, все равно, длина этой трубочки была 1000 миллиметров, потому что отсюда пошла единица измерения атмосферного давления миллиметра ртутного столба. И при опыте Торричелли, как описывается в источниках,
научных высота столбика достигла 760 мм ртутного столба. С тех пор принято считать, что атмосферное давление 760 мм ртутного столба является нормальным атмосферным давлением на широте примерно 45 градусов северной широты, над уровнем моря 0 градусов, при температуре примерно 0 градусов. Поэтому, когда мы говорим об атмосферном давлении в каком-то другом регионе мира, повышенное или пониженное, нужно учитывать, например, и высоту местности над уровнем Мирового океана. Рассмотрим далее, как изменяется атмосферное давление с высотой. Естественно, что чем дальше вы находитесь от поверхности, ну, скажем так, чем выше вы поднимаетесь в горы, тем меньше будет атмосферное давление, потому что столб атмосферы будет оказывать на вас меньшее влияние. Установлено, что атмосферное давление понижается с высотой примерно на 1 мм ртутного столба на каждые 10-10,5 метров подъема. Например, при проведении геологических исследований, топографических работ в прошлом исследователи использовали барометр для определения высоты точки, глубины оврага или, наоборот, для определения высоты какого-то холма или горы. Мы с вами рассмотрели, как распределяется атмосферное давление с высотой. Теперь рассмотрим, как изменяется атмосферное давление на земной поверхности в зависимости от положения по отношению к экватору. Итак, посмотрите, солнечные лучи сильно нагревают земную поверхность в районе экватора. Воздух нагревается и становится легким, и он поднимается вверх. Но на некоторой высоте температура воздуха ниже, поэтому воздух начинает постепенно охлаждаться и начинает растекаться в стороны. Он становится более прохладным, и примерно где-то в тропических широтах, то есть на широте 30 градусов северной и 30 градусов южной широты, он как бы опускается, прижимается к поверхности, создавая таким образом область повышенного давления в тропических широтах. Поскольку у экватора воздух сильно нагрет, он может содержать большое количество водяного пара. Поэтому здесь на иллюстрации показано символически, что здесь высокая облачность и выпадает достаточное количество достаточное количество атмосферных осадков. А вот в 30-х широтах, в тропических широтах, здесь осадка выпадает очень мало, потому что воздух опускается вниз, остывает, и для этой зоны, для зоны повышенного давления, характерно небольшое количество атмосферных осадков. Что же касается умеренных широт, там, где мы проживаем 60-50 градусы северной и южной широты, то тут ситуация такая не так ярко выраженная, как, например, в тропических широтах. То есть здесь воздух достаточно теплый, относительно более теплый, чем на севере, поэтому тоже господствуют восходящие токи воздуха, которые способствуют образованию осадков. От разницы в атмосферном давлении зависит сила ветра. И для того, чтобы мы с вами еще и не забыли детям рассказать о происхождении различных стихийных бедствий, я поэтому разместила здесь еще одну иллюстрацию. Итак, мы выяснили, что на Земле устанавливается устанавливается различное атмосферное давление. Различия в атмосферном давлении приводят к образованию ветра. Вот давайте посмотрим опять на цепочку причинно-следственных связей. В зависимости от того, где находится территория по отношению к экватору, происходит различное нагревание земной поверхности. И это, в свою очередь, приводит к различиям в температуре. А различия в температуре, как было показано на предыдущем слайде, приводит к различию в атмосферном давлении. А вот разница в атмосферном давлении приводит к образованию ветра. Ветер – это перемещение воздуха в горизонтальном направлении из области высокого давления в область низкого. Прибор, который определяет направление ветра, называется флюгер.
Прибор, который определяет силу ветра, называется анемометр. Ветры бывают разные, разного масштаба. Бывают такие сильные ветры, крупные ветры, которые называются пассаты, муссоны, есть бризы. А бывают ветры локального характера. Например, у нас в России, около города Новосибирск, примерно в ноябре месяце очень часто наблюдается такое явление, как бора. Почему это происходит? А дело в том, что море еще не успело остыть, оно еще достаточно теплое. Над ним установилась область пониженного давления. А суша остыла, уже ноябрь месяц, уже холодно. Поэтому из-за разницы в давлении возникает сильный ветер. И вот холодный воздух, скатываясь с гор к теплому побережью, к теплому морю, приводит к ветру, который называется бора. Это местный ветер. Но почему я вдруг решила о нем рассказать? Потому что бора – это ветер, с которым связаны стихийные бедствия. В это время, из-за того, что вот очень холодный воздух соприкасается с влажным воздухом черного, который, так сказать, распределен на Черном море, то происходит обледенение всех поверхностей. Это настоящее стихийное бедствие. И если морские суда не отвести подальше от берега в море, они обледеневают и тонут. Обледеневают электропровода, здания, машины. То есть это явление, которое происходит практически каждый год в городе Новороссийске. А еще бывает такое явление, как фен. Это так называемые сухие ветры, которые встречаются в горах. На предыдущем слайде была показана цепочка причинно-следственных связей, которые приводят к образованию ветра. Но ветер бывает не только местного характера, такой как бризы или бора. Мы можем говорить еще и о глобальных воздушных течениях, которые существуют в атмосфере. Есть такое понятие, как циркуляция атмосферы. Циркуляция атмосферы – это система воздушных течений Земли. И здесь на слайде я показала распределение основных вот этих крупных воздушных течений Земли. Итак, начну, пожалуй, с пассатов. Пассаты – это ветры, постоянные ветры, которые дуют от тропических широт, 30-х широт, к экватору. Вы помните, что ветер дует всегда из области высокого давления в область низкого давления. Здесь на слайде показаны области высокого давления и области низкого давления. Итак, значит, в тропических широтах образуются области высокого давления, а у экватора область пониженного давления. Поэтому ветер будет дуть из тропических широт к экватору. Но он дует не строго, допустим, с севера на юг в северном полушарии и не с юга на север в южном полушарии, а отклоняется в другую сторону. Почему происходит это отклонение? Это действие так называемой силы Кориолиса, силы осевого вращения Земли. По правилам, все тела, по закону Кориолиса, все тела, двигающиеся в меридиональном направлении, в северном полушарии отклоняются вправо. Поэтому пассат – это ветер, который дует от тропических широт с северо-запада, с северо-востока на юго-запад. От тропических широт к экватору имеет вот такое направление. А в южном полушарии все тела, двигающиеся по меридиану, отклоняются влево. Поэтому в южном полушарии пассаты будут дуть с юго-востока на северо-запад. И как бы сходиться будут около экватора. Здесь зона штиля, здесь не бывает крупных смерчей, сильного ветра, здесь зона затишья. Но поскольку это ветры постоянные, пассаты – это постоянные ветры, которые не меняют свое направление, то еще в далеком прошлом путешественники использовали это при своих передвижениях по Мировому океану. Поэтому здесь на слайде я представила для памяти ассоциативной карту путешествий Колумба. Колумб вышел от берегов Европы, дошел до Канарских островов, а дальше, как раз это 30-е широты, дальше с пассатным течением он достиг берегов неизвестного континента, назовем его
Америкой, хотя он думал, что это Индия, поэтому местных жителей назвал индийцами. Поскольку пассаты – это постоянные ветры, то они формируют и постоянные течения, так и называются пассатные течения. В умеренных широтах господствуют ветры западного направления, а в приполярных широтах, что в северном полушарии, что в южном полушарии, господствуют восточные ветры. На берегах морей и крупных озер, возможно, водохранилищ, образуются ветры, которые меняют свое направление 2 раза в сутки. Они называются бризами. Бризы, в отличие от, допустим, муссонов, о которых мы сейчас поговорим, это ветры, которые не затрагивают огромные территории. Они могут, радиус их действия может быть несколько километров. Как же образуется бриз? Давайте рассмотрим, как нагревается суша и море утром. На моем рисунке знаком плюс P обозначено повышенное давление, температура буквой Т. Днем суша уже достаточно сильно прогрелась, над ней образуется область пониженного давления, потому что при нагревании воздух поднимается вверх и как бы оттекает к поверхности. А акватория моря еще пока прохладная, температура здесь невысокая, поэтому над морской поверхностью образуется область повышенного давления. А как вы уже теперь знаете, ветер дует из области высокого давления в область более низкого давления. Поэтому образуется легкий ветерок, который называется бризом. И дневной бриз дует с моря на сушу. А к вечеру, и тем более к ночи, что происходит? Суша уже остыла, суша всегда остывает быстрее. И поэтому температура воздуха здесь ниже. Поэтому здесь будут господствовать нисходящие токи воздуха, и у поверхности сформируется область повышенного давления. А вода, она медленнее нагревается, но и медленнее остывает. Поэтому температура воды будет выше, и над ней образуется, над этой морской поверхностью, образуется область пониженного давления. Поэтому ночной бриз будет дуть из области повышенного давления в область пониженного давления, то есть с суши на море. А теперь мы рассмотрим другой ветер – муссон. Схема образования муссона точно такая же. Только в отличие от бриза, муссон – это ветер, который меняет свое направление 2 раза в год, то есть это сезонный ветер. И второе отличие – то, что он затрагивает большие площади по своим масштабам. Это видно на карте, которую я здесь представила. На слайде дано определение, что такое муссон, что это ветер, меняющий направление 2 раза в год. Зимой он дует с суши на море, а летом дует с моря, с океана на сушу. Это также показано здесь на карте. На всех материках встречаются области муссонного климата. Если вы проанализируете карту климатические пояса, вы в этом убедитесь. Но ярко выраженный характер он имеет в Евразии. Поэтому я вам здесь и разместила именно карту Евразии. Зимний муссон, который дует с океана, он не приносит, извините, я допустила неточность, оговорилась. Зимний муссон дует с суши на море. Суша зимой остыла, воздух сухой, поэтому с зимним муссоном не будут связаны атмосферные осадки. А вот летний муссон, который направляется с океана на сушу, имеет высокую температуру воздуха и, следовательно, высокую влажность. Поэтому с приходом летнего муссона связаны обильные осадки. Поэтому вот на территории Южной и Юго-Восточной Азии выделяется тип климата муссонный. И в нем выделяются 2 сезона года, которые различаются между собой не столько по температуре воздуха, сколько по количеству и режиму осадков. То есть основное количество осадков на этой территории выпадает летом, что связано с приходом муссона с Тихого океана или с Индийского океана, что тоже характерно для Индии. Ну и, наконец, последнее.
Я сейчас вам рассказывала про пассаты, которые действуют в тропических широтах, про муссоны, это тоже касается тропических широт. Но есть же еще и другие регионы мира. Так вот, выделяют тропические циклоны и внетропические циклоны. О циклонах пойдет у нас речь сейчас в следующем ролике, в следующей части нашей встречи. Ну, в заключение по той теме, которую мы сейчас рассмотрели, хотела бы добавить, что в тропических широтах из-за очень сильной разницы в нагревании водной и земной поверхности образуются очень мощные тропические циклоны. Места их формирования и места их действия ярко показаны на этом слайде, на этой иллюстрации, которая есть справа. А в следующей части нашей видеовстречи мы рассмотрим вопросы, как образуются внетропические циклоны, циклоны, которые образуются в умеренных широтах. Итак, давайте подведем краткий итог. Мы рассмотрели вопрос об атмосферном давлении, выяснили, что причиной установления различного атмосферного давления является различие в нагревании земной поверхности. Мы выяснили причину образования ветра, что ветер образуется из-за разности атмосферного давления в разных точках Земли. Ну и рассмотрели понятие циркуляции атмосферы, что это система глобальных течений Земли, в состав которых входят пассаты, муссоны и западные ветры умеренных широт. И на этом слайде я разместила вам иллюстрации стихийных бедствий, которые связаны с различным нагреванием земной поверхности, с прохождением циклонов и антициклонов, но за исключением одной иллюстрации, связанной с землетрясениями и другими активными движениями земной коры. Но тем не менее, оставляем на повестке дня также вопрос о том, какие стихийные бедствия связаны с атмосферой. Более подробно вы можете ознакомиться с этой темой на страницах наших учебников. Всего доброго.